Мы сейчас находимся в штабе, но фактически редакции нет. Но учитывая то, что у нас все опытные журналисты, опытные журналисты у нас и, ну, и технические работники опытные, компьютерщики опытные, значит, то есть ну, в третьем тысячелетии, имея интернет, да, мы сейчас можем выпускать газету ну, фактически где угодно. Да? То есть раз, ну, каждый должен на своем месте быть специалистом. Тот, кто верстает специалист, значит, корректор раз-раз почитал, посмотрел, там, до да, что-то поправили. Вот. У нас коллектив замечательный. Замечательный коллектив. Вот. Мы, я говорю еще раз, мы все вышли из Севастополя. Все вышли. Хотя, ну, вы понимаете, да, что у каждого свои семьи там остались, и, и квартиры там, и пятая, вот. десятая. Тем не менее, все вышли. Вот, ну и мы здесь начали с нуля. Значит, у нас, если вы... Прямой вопрос, требует прямой ответ, у нас редакции нет. Пока адреса нет. То есть вы в штабе округа там где-то занимаете и не это, это, да, это? да, это я туда прихожу, просто там сяну, там, если у меня заместитель там где сидит. Где, где, Евген, поднимись. Военный журналистик, это отдельная тема. То есть либо человек военный, либо журналист. А где если... в газету делать? Потому что, если по башке постоянно стучать, да, то он ничего не напишет хорошего. Да, можно можно, Нормально. Вот, Значит, газету мы делаем я еще раз говорю, значит, у нас все очень опытные люди, все специалисты высокого класса, понимаете? Поэтому газету у нас делается, ну, если у нас компьютерщик, который представляет сам, корректор, который вычитывает. Хорошо, да. а тогда где вы живете? Живем, а вы, вы говорите, живете? Да. Ну, живем вот здесь, он где живем. Ну, снимаем там, мы, там. Вот, вот, вот у меня два зама, вот и я, и вот мы живем там вместе с ними. Вот приходится мне с ними жить, писать. же приходится замами жить. Ну, ничего хорошего в этом я не вижу. Да. Живот в санатории Куяльник. Не, не, нас уже попросили санатория планетки. Почему-то уже там, э, типа, с Ливанска с Донецка приехали люди. Ну, надо понимать, да. Ну, мы, мы не самые, так сказать, ну, обездоленные. Ну, если, так, положить руку на сердце, да, что мы не можем там квартиру снять или что-то. Вот там люди сильно приехали оттуда. А газета <соединяющие> выходит, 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 выходит так же часто? Ча раз неделю? Она выходит раз в неделю. Раз, да. раз, ну, она выходит регулярно. Раз в неделю. Да, да, смотрите, мы выходили в прошлом году три раза, три раза в неделю. выходили, Три раза в неделю. Потом, когда поменялся министр обороны, пришла команда новая, молодая, и сказали, да а да, что -то вы так круто выходите три раза в неделю? Ну, вторник, четверг, пятница, да. Это не круто для вас? Вот таким же объемом были. Нет, 8, 8 полоска была. Uh -huh. То есть было в неделю 24 полосы. Вот. А никуда для вас? Ну, типа, циркулярный низ. Все, раз в неделю выходить и в кошку не ходить. Вот. Кстати говоря, вот резервная народная армия выходила пять раз в неделю. Ну вы знаете, да? да. Тоже, тоже сделали еженедельником. Хотя, ну, мы понимаем, да, что... Нет, раз... ну, выход здесь не, не Раз в неделю тоже не, хорошо. Нет, теряю, тоже... Не, не, не. ну мы же понимаем, да, что раз в неделю вот, оперативность теряется однозначно. Да? Газета mm -hmm. выходит в пятницу, то, что случилось в пятницу, оно когда будет еще через неделю, да, уже все 100, забудут сто раз. раз. Тут должна быть более, больше, наверное, аналитики ам... mm -hmm. там какой-то, да, по большому счету. Вот. они, они информация. Ну, что информация там? 3-4 дня. В наше время это уже информация, она уже меняется тут же, понимаете? Наклад тысячу, зачем мы из высшего Вона да, зараз не дешева, 140-130. Ну, ми, да, ми, ми, ми ж розуміємо, що ми не може воно бути, От, і, то нам, і то нам не вистачить. Так що відрукувати 25 ноги до, до, до кінця року нам не вистачить грошей. Я думаю, що хтось може, коли тут якихось спонсорів знайдемо в Одесі, ну, можливо, хтось допоможе. От, а так, в принципі, будь-якого місяця. В будь-якому відділенні зв'язку України можна нашу газету переплатити. Але ще раз скажу, якщо переплачу до редакції, в три раза дешевше.